Надо снять, я думаю, водичка такая бодрящая. Так, я ехал с открытым рюкзаком всю дорогу. Ништяк. Просто чтобы, если было в натуре там глубоко, я мог остановиться. Короче, норм, дама. Ну, типа не так глубоко. Но движок только-только черпит. То есть до движка вообще немного остается. Зато там прохладно, с кайфом. А я вот теперь не вижу, где мне ехать. Ой, хорошо. Сейчас едем еще до одного интересного места.